Среди верных помощников и достойных партнеров в работе «Крымского титана» остается газокомпрессорный цех. Стремительно летят годы, быстро меняются даты. И вот уже 40-летний юбилей очередного именинника газокомпрессорного цеха. Его история началась в 70-е годы, время формирования коллектива, славных традиций, становления и рассвета завода, а также в период высоких достижений и патриотического подъема. Как вспоминают ветераны ГКЦ, декабрь 1971 года вошел в историю завода и Армянска тем, что именно тогда газ впервые поступил на ГРП предприятия. Росзавод вводились в эксплуатацию новые цеха. В ноябре 1973 года в единую структуру были уже объединены три газокомпрессорные станции – ГРП, ГРУ и участок заснабжения Армянска. Так что газовое снабжение Армянска началось именно с завода, что дало начало формирования газовой службы в рабочем тогда поселке. Сегодня газокомпрессорный цех – это славный добрый традиция, это прежде всего любовь к своей работе. Это сплоченный дружный коллектив. Многие отдали работе во благородному цеху более 20 лет. Среди них – Елеся Иосиповна Сечина. Начальником у нас был Юми Николай Николаевич. Вот. Запускала именно вторую машину первый раз. И до сих пор она у нас работает. Тогда у нас была бригадиром Тамара Ивановна Товстаганова. Вот, запуск... Ну и работала и, и на первой станции, и на второй станции на Поршняках. Вот. А сейчас на первой станции с новым оборудованием. Наш ГКЦ, так с любовью называют его ветераны. Есть такое изречение – история как таковой не существует, есть биографии людей. У каждого человека существует собственное понимание отношения к труду. Для ветеранов производства это теперь уже осознанное, добровольное посвящение результатов своей ежедневной работы предприятию. Ведь работа на Крымском Титане в родном цехе для каждого из них стали, если не всей жизнью, то огромной вехой в ней. Ольга Павловна сейчас на заслуженном отдыхе, но до сих пор с вспоминает родной цех. Я быстро все усвоила, потому что я с основного цеха была. Я была знакомая уже со всеми и приборами, и задвижками, и насосами. И понимала, что такое компрессорное, что такое воздух, куда он дается и подается. Вот. Так что для меня это не было дико так, вот, как приходили девчата с улицы, и тяжело было осваивать. В преддверии юбилейной даты 40-летия цеха гостеприимно распахнул свои двери для ветеранов газокомпрессионного цеха музей предприятия. Дружеские объятия и рукопожатия – они стали одной дружной семьей. Сидя за праздничным столом, с ностальгией в голосе вспоминали трудовые будни, говорили о многом, но с особой теплотой вспоминали о своих коллегах, многих из которых уже с нами нет. Ведь именно с ними связаны лучшие годы трудовой жизни, становление цеха, строительство завода. Эти воспоминания навсегда останутся в сердцах сегодняшних юбиляров. Не оставила без внимания лучших работников цеха и администрация «Крымского титана». По случаю юбилейной даты в минувшую пятницу в конференц-зале предприятия состоялось торжественное собрание, на котором присутствовали руководители различных подразделений «Крымского титана». Огромное вам спасибо за ваш трудовой энтузиазм, за ваше широкое сердце вы очень хорошо умеете работать и замечательно умеете отдыхать. Желаю вам удачи, счастья, благополучия в домах, чтобы вам всегда с радостью хотелось идти на работу и с радостью вы спешили домой. Сегодня, перешагнув 40-летний рубеж, цех продолжает этапы своего славного производственного пути, а коллектив цеха, приумножая подвиги своих предшественников, пишет новую историю сегодня и здесь своими руками. Алена Машковская, Дмитрий Лалетин, Максим Горкунов. Программа новости.